ведет, те, кто читает, знает, ведется голосу многоязыка Эфира России. Так, не ошибся, да? Да, ну а теперь стихи. Я, Саша, позвоню, вот по бумажке, чтобы не скинуться. Подумаешь, влюбились два поэта, ведь их никто влюбляться не просил. По женам он уже поколесил, она чужим теплом была согрета. Сидят они на кухне, пьют пивко, и солонятся в облы икроносные. И кажется, судьба почти что сносной. И в лучшее поверить так легко, поверить в то, что горький ветер стих, и отступили на мгновение боли, пока читает свой бессмертный стих дурак прекрасный в своей лучшей доле. Я своему завидую коту, ленивец и наглец в законе. Он равнодушен к жизни законной, свою кошачью ценит красоту. И именем гордится славным Сёма, и родословной царской древней. Ленив лакомится Сёмкой, вальяжно на диване дремлет. К хозяйской ласке терпеливо относится, мурлыча томно. Собрание не прочтя десятитомных, меня умнее и счастливее. Ах, как бы заслужить такую карму, родиться и прожить простым котом. Так гениально, так бездарно, а человеком как-нибудь потом. И последнее. Горсть переспелой смородины осыплется в траву вот-вот. В августе любишь родину неделями напролет. И ни за что не колишь, не сетуешь, не обличаешь, а только благодаришь за радость и за отчаяние. Спасибо.